Всем привет. Ну, в общем, все, как ожидалось. Котятки подросли у одной из кошек, 5. 4 там живут. Борисов вообще к нам жить переехал. Ночует, спит здесь, живет здесь. Борисов, это кто вторая пришла кошка? М? Ты знаком с ней? А, Борисов, мы тебя кормим. Сейчас еще ее кормить, еще те 4 ходят. Да сейчас еще 5 родились. Вас куда девать-то? Будете на улице жить. У нас дома Йорк живет. И Соня кошка. А вы давайте домой обратно. Давай, у тебя хозяева есть. Разлегся.